Любовної лірикою, так як вона поетеса, здебільшого інтимний лірик. Це, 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 це. Юрія Василевська. <клухи> <клухи> що Чи буду читати українською, а інше, що стосується сім'ї, буде читати російською. Не треба твоїх викликів мені, ні телефонних, ані примхів долі. Чи були в нас однаковими ролі? Замислилась, поміркувала ні. То все здавалось, вигадала міф: все різне, різне, спільного ні крихти. А так хотілось вічно поряд бігти. Шкода, що приєднатись ти не встиг. Шкода, не розумію бути як. Ти б знав, як важко бігти проти вітру. Ти б тільки знав, як все мені набридло, та що робить, коли люблю твій смак. Я не чула тебе сьогодні, шкода, вчора також не чула. Хай поз мене проходять сотні, лише ти мене так розчулив, лише тебе сміливо хочу. Лише в тобі я бачу іскру, і бажання лихіди в очі лиш до тебе, мій погляд, тисне, і нічого мені не треба. І нікого мені тим більше. Лиш з тобою в безмежність неба. Хай не мій, але все ж найліпший. Я знаходжусь на межі, я для тебе, я навічно. Я люблю тебе, скажи, чим між нами рветься стрічка? Я лякаюсь почуттів, пристягни до мене подих. Ти у мене на миті, твоя ніжність, твоя врода. Твоя усмішка дивись, сльози, наче водозграї. Я шукаю тебе скрізь, я заплуталась, такая, без поваги, без жалю, але впевнена і щира. Я люблю тебе, люблю, я бажаю тобі миру. Навпіл серце почуттям, залишився промінь. Нащо ти мене привчав до палкої крові? Нащо все під три чорти? Нащо ми кохались? Не кажи мені прости, поясни, що сталось? Я не знаю, де і як ввечері чи в днину, що я скоїла, не так, в чим моя провина. Серце навпіл, серці сум, сором у криниця. Голос твій, не наче струм. Кожного вбивця без ніякого але я на тебе хвора, а душі сьогодні зле також, як і вчора. Сейчас прочитаю два стихотворения, которые касаются темы семьи. Они посвящены моей маме. Первый уезжаем на русском языке. Я уезжаю за тысячу верст, рву за скорузлую совесть. Так далеко меня ветер унес, так тяжело едет поезд. Грохот мысли, жарко дышать. Я уезжаю из дома, больше не плачу, просто опять буду с разлукой знакома. Я увожу твои руки и вздох, нежность и улыбки упрямой. Переступаю новый порог с трепетным словом «Мама». Солнце пусть светит ярче, сильней, мне ничего не надо. Только бы ты не знала дождей, только бы б ты рядом. О, мама, на колени встану, я прокричу, я крикну вслух. Я быть жестокой перестану, Ведь ты мой самый верный друг. Прости мне все, обиды, споры, Прости иголки грубых фраз, Не вспоминай, задерни шторы, Я на коленях в этот раз. Прости за все, за боль, за слезы, За горечь слов, за гнев души, Тебе одной апофеозы. Простишь ли ты меня, скажи, Я от и рай пройти готова, Я заслужу, я все отдам, Лишь пусть прильнет улыбка снова К твоим недрогнувшим губам. Мне не нужны дары и медали, Сплошная лесть мне режет слух, Но я хочу, чтобы все узнали, Ты мой любимый, верный друг. Дрожь по телу в твоем сити, Я хотела тебя видеть, Я ждала, Безумно очень, перестала, Ты не хочешь. Или нет, еще надеюсь на привет и на идею видеть сны с тобой. Красиво только ты с женой и сыном. Мы так много с тобой потеряли. Зачем? Почему? Что мы сделали, милый, чтобы наша любовь стала адом? Сто вопросов в уме. И еще один. Кто такой муж? Полицейский, палач, ревизор, педагог, комментатор? Кто мне скажет «люблю»? Кто погладит губами мой лоб? И чтоб так, как любовник, как друг и как мать дорогая, я забилась в углу и все жду, что рука твоя хлоп, и не будет меня с тобой рядом. Я помню, я знаю, как все было тогда, как мы верили в искренне, как мы ждали, как сгинуть боялись во мраке бесследно друг для друга. Но видишь, любовь наша не удалась. Или, может быть, есть еще шанс? Пролетает кометой мимо нас наша жизнь, где мы счастливы, дочку растим, где мы вместе гуляем по парку, смеемся и любим, где жалеем друг друга и Здесь всю ночь напролет я губами ищу твои губы. Что случилось с тобой, что меня от тебя отвело? Кто ты, муж мой любимый? Поддержка, плечо и опора, шанс ведь есть, и я снова тебе подставляю чело. Поцелуй и почувствуй, как гинет любовь в наших спорах.